Вы только что хорошо поелись, Илюшей. Да, Илюша? Да, очень. Пицца это была. Вы сами можете в Ютубе посмотреть, как делать тесто для пиццы самостоятельно. И туда все, что хотите, наложите. Ну, сперва намажьте майонезом на тесто, а потом уже и сыром. А дальше все, что хотите. Маслины, колбаса, Грибы, лук, колбаса. На сегодня было два вида маслин в пицце. Зеленая и черная. Да. Так, я буду дальше продолжать показывать наши предметы. Так, дальше давайте. Это у нас английский. Это у нас словный чел, куда мы записываем ну, слова. Тут у нас сам это слово. И потом транскрипция и переказ. Переклад. Да. Это мой дополнительный зошит, где я дополнительно занимаюсь. А это зошит, где мы все школьники в группе у Татьяны Григорьевны занимаемся, пишем. И тут три книжки. Фан Activity Book и People's Book. И тут Fun Да, это Фан -грэма. Она серая. Ну, она цветная сейчас. Она цветная. Тут тоже всякая такая сложность. Это у нас Activity Book. Тут у нас слова для диктантов, диалоги, песни, задания какие-то. Тоже разная штука какая-то. И это Activity Book оно ярче, чем фэнгаре бук Наоборот, надо было поменять, чтобы фэнгаре было ярче, чем Activity Book. Надо было их поменять местами. Ну так. И activity Book это у нас все серо -белое. Я тут делал, и на дополнительном я делала домашнее задание, какое нам задавали. Тут надо размалюсь, съедать, все писать. Тоже какая-то необычность, можно сказать. Английский я люблю, а ты любишь? Или да? Крак, как правильно говорится? Да или да? мой пенал с Мастер Хай. Сейчас покажу его. Опа, стоит. Тут у нас Гуля, Клаудиан, Лагуна и Фрэнки. А сзади у нас Вер, Бенди или как -то. Я не могу прочитать. Я знаю, я хожу даже на дополнительный, но не могу прочитать. Вот такой мастер-хай. Тут у меня несколько карандашиков. Тут у меня циркуль и там линейка, стирачка. И тут ручка черная, ручка синяя. И две, две кисточки. И две сразу же сухие. Красная ручка. Синяя ручка опять и карандашка. Так, канал я свой показал. И по остался последний урок, какой мне надо показать. Это тебе. Что за? Не YouTube? Это было у Илюши. Где там Илюша почти в экран лазит. Ой. Вот Илюша. Илюша нет. Илюша спать хочет. Мы сейчас домой будем расходиться. Сейчас, правда, ночь. Мне все равно домой. Нам... О! Влезает Илюша в кадр. Не влезает. Ой, у меня, блин, такой рюкзак. Hello Kitty. Тут у меня еда в садочке. И последний урок. Литературное читание. Нам сегодня задавали вирш Роса. Надо было вил, выучить. Сейчас я вам его прочитаю. Ганна Чубач. Даже вам расскажу. Ганна Чубач. Роса. Ой, краса, ну и краса, в Рензи выпала роса. На деревьях, на траве, навет на каменчиках. Все росынки, як живи в голубых променчиках сяют, усмехаются, скрипают, взлываются и радуют на лысках и вкрывают серебром дах. Что я так не могла рассказать? А что а это скрипы, скрапают? Ай, блин, скрапают. И спасибо, Ильич. П Поль. П Поль. П Поль. Поль, а тут нету этого... Мортал чего-то. Кого? Ну, Мортал где нет? Мы же на Илюшин канал снимали Mortal Комбат. Ты его хоть выложил? Да, я его выложил. А это... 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 это О, опа, я говорила. Сейчас придет видео Илюшина. я вот дальше. Тут надо вид поведать, на відповіді. Тут верши диалоги вот и авторы их И в самом конце тут все авторы, которые тут написаны. И в самом начале Гим Украины сейчас. Вот Гим Украины. Сейчас прочитаю. Ще не вмерла України і слава і воля, що нам браття молодіє, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм, і ми браття, у своїй сторонці. Приспів души тіло, ми положим за нашу свободу. И покажем, что мы, братья, козачку роду. Да, <laughs> и тут какая-то печать библиотека. Библиотеки. тоже же читальная, тут какая-то лисичка, ой, и пивник. И не открывают сундук с книжками. И сейчас я вам покажу, у меня Красоту, да. И вам, я сейчас вам покажу дождь из литературного читания. Да, у нас еще дождь есть. Вот. Пришел. Тут не показано тут сейчас. Тут, короче, какая-то лисичка. Или это котик. Тут не видно. Якесь Щось, тут не видно. Я тут теж напишу учениця другого класу гімназія номер 257 Сеонезер Вісена. А поздоров. Сіньозерна Київ. Малинки Поліни Безкоштовно додається помічник єного читача. І тут ми пишем. Все запам'ятаємо. литературном учебне самому и должны это все писать в зошит ну это все предметы какие у нас сегодня есть надеюсь вам понравилось это видео а у нас еще извините я еще забыла у нас сегодня световое навчание было мы сделали вот такой вот домик но он у меня порвался вот тут я его склеила и он у меня практически не получился. И какой-то толстый получился. Такой пухленький. Ну вот теперь все. Надеюсь, вам понравилось это видео. Вы поставите мне лайк. Лайки не будет. Ой, то есть здесь лайки не будете мне ставить. Просто обижусь. И напишите мне хороший комментарий. Всем пока! Я вас очень люблю!